территории Дзержинского района, во дворе дома по улице Постышева, в сарае, обнаружена граната РД-5, запал к ней и около 100 патронов калибра 5,45. Информация была получена по уголовному проваджению, связанному с подрывом человека на втором Восточном. Обыд был санкционирован Долгинцевским судом. Лица, которые находились во дворе дома, пытались не допустить следователя к осмотру данных гаражей. Соответственно, были приняты меры безопасности, оцеплено место и проведены следственные действия. Давайте не провоцируйте! А, за... успокойтесь, пожалуйста, ну, а не давайте, успокойтесь, Все. А сполни, пожалуйста. Пусть... Му, а, бля, бля, не спокойны. Куда они приехали в мирный город с автоматами? С О, еще! Сколько ты хочешь? Против кого? Вы что делаете вообще? Вы нарушаете сейчас правительство я калаша не боюсь. Бля, пацаны, я не боюсь. Я вам не Пацаны, на путь.